Всем привет! Сегодня я хочу сделать обзор своего склада в игре Warface. Да? Сегодня я хочу сделать обзор склада в игре фейс. Сегодня со мной будет моя глава клана Аспида 3. Поздоровайся, поздоровайся, Влад. Привет. Да. Мой самый первый, мое самое первое оружие это пулемет. От пулемет. От... Такого оружия GK mg 36 k И такой же пулемет. GK MG36. Третье оружие мое. Это Калика. Четвертое товар. Пятое РПК. Ну а дальше все уже из раритета. АК 103. И дфк 3 Галил. Вот. Мой самый первый дон. Мой самый первый дон. Тайп 97. Второй дон. АЦР. Да и ВК 2 Ну, XM8 на один купил. Конечно, понравилось. Набил с ним очень мало. АК-47. А K47. здесь что у меня? Здесь у меня USP на 37 дней. Ну, это... Кино коробки вытянул вот за дней бесконечный каждый день тянул коробки там ну не каждый день через дня два тянул коробки ну и вот выпал да и да вука пистолет кольт гигл верета коронная верета ну и сэлн м9 а1 ну прям уже давно не интересно будет никому ну и здесь все по стандартному гранату за медика это что? Мы, ну здесь у меня один только донат. Это Юсас. Самое мое первое оружие в этой игре это хавпам, Второе Спас, Сайгаб. Ну, а дальше уже все из-за из приоритета. Ну, Вепр конечно. Юсас. Ну как же без этого, как же без доната? Здесь что? Здесь у меня нет ни одного дона. Конечно, сегодня буду выбивать XM8. Наверное, буду видео снимать, если выбью. Да. Ой, ты сегодня вечером будешь? Я сегодня вечером буду XM8 выбивать. Ну да, буду. Если что, это, я тебе позвоню, когда кредиты закину. Ну и снимать тоже, конечно, буду. Так, мое самое первое оружие это... Здесь самое первое оружие это GK. Да, здесь 6K. Такая инженерная винтовка. А, конечно, второе мое А9, ну, конечно. Какое мое оружие? Аг-9, ну, конечно, а 9 Потом что, вот такое оружие. GKMP7, ну, MP7, GKMP7, да. Ну и самое последнее это Крис Супермен. Ну Здесь тоже все по стандартно. С ножами все тоже по стандартно. Ну, как видите. Ничего такого и нету. У меня СВД стоит, потому что я ее набиваю. Так, что у меня здесь есть? Моя самая-самая, вт моя вторая винтовка это gksu 8 Вторая моя винтовка XM-8, Шар, Шорс. Ну, короче, ну, вот такая XM-8 снайперская винтовка. А также снайперская винтовка Альпина. Тауэр Старс, на 50 каликом. СРТ. Ну и чей таком объективно. Да. Ладно, это был весь мой обзор моего склада. Склада. Кто хочет в наш клан, добавляйтесь. С вами был клан Ну и, конечно же, часово. Прощайся с нашими пока. друзьями. Всем удачи, всем пока. С вами был Клоновский.